Обильно намазываем клеем на рубашку, чтобы краем приклеилась намертво. Всем привет! Ну, собственно, долгожданная переделка. Будем разбирать. Для этого нужно будет открутить грипсу, шифтер и снять тормозную ручку. Ослабить 3 болта. После чего тросики будем максимально вниз вытаскивать. Снял все, что нужно было с правой стороны. Шифтер, грипсу и тормозную ручку. Максимально продел трос до упора шифтера о раму. Сделал пометки перед тем, как скручивать. И теперь также продеваем гидролинию. То есть тоже здесь до упора проталкиваю. Опускается вниз. Максимально выдвигается, сколько получается рубашку вынять из рамы. Соответственно, также отметил малярной лентой, ну или чем вам будет удобно. Вот такая вот трубочка уплотнительная. Ссылку на трубочку, наверное, где-то в описании оставлю. То есть ослабляем болт, вытаскиваем тросик, освобождаем от крепления к раме, защелок. То есть тут, в принципе, ничего сложного. Приблизительно примеряю, какой мне длины подойдет. Не знаю, сколько брать, но я взял побольше максимально, чтобы исключить возможность того, что будет где-то стучаться. Конечно, лайтодрочером этот вариант не подойдет, потому что каждый миллиметр этого уплотнителя — это дополнительный вес. Ну, собственно, отмерил, отрезал сколько нужно. И теперь надевать. Пробую одеть, не выходит. Предварительно нужно снять заранее колпачок на рубашке, потому что он идет большего диаметра. Подбирал я уплотнитель изначально с куском рубашки, пошел и приобрел тот, который мне подошел. Более плотно он налазил, чтобы там уже не съезжал в раме в процессе эксплуатации. Ну, собственно, снимаю колпачок. Опять концевик зажимаю на трос, потому что он уже вспушился и сопротивляется. Нормально не дает продеть трос в уплотнитель. Он довольно мягкий материал, соответственно, гасит вибрации идеально. Возможно, что-то другое можно придумать, ну, такой бюджетный вариант нашел. С вами делюсь. Ну, собственно, продеваем тут уже умение рук. Ничего такого сложного. Продел, теперь максимально поднимаю его до того момента, где я отметил, что рубашка выходит из рамы. И теперь можно спокойно вытаскивать за монетку, то есть брать рубашку и протягивать обратно. Тут опять же диаметр позволяет, все в принципе нормально проходит, никаких проблем нет. И все теперь в обратной последовательности. Тросик продеваем как был,
крепим к переключателю, настраиваем, и в принципе все готово. С гидролинией немножко сложнее. Если, конечно, не новый велосипед и планируется прокачка гидролинии, то лучше разобрать и продеть так же, как с переключением. Намного проще. Так как гидролиния сплошная цельная, новая, не хочу ее разбирать, поэтому вот так вот разрезал. Примерно подгоняю теперь по длине, чтобы край доходил до места, который отметил. Взял немножко длиннее, то есть край я заправлю в раму, он не будет никак держаться. А уже то, что видно снаружи, теперь беру клеем, намазываю рубашку. Конечно, уже после этого рубашку, наверное, продать не получится, если вдруг захотите. Но с другой стороны, я думаю, клей можно отодрать. Он как высох, стал такой как силикон. Что-то наподобие этого. Довольно мягкий. И теперь аккуратно заправляю, чтобы клей не вылез наружу. Сверху еще решил намотать чем-нибудь уплотнительным, чтобы прижать максимально эту вот трубочку, так сказать, к гидролинии. Соответственно, он прижмется, схватится клей и будет держать. Ничего с ним не случится. В зависимости от того, какой клей выберете, там на тюбике указано время, сколько ждать нужно, пока полностью застынет клей. У меня прошло где-то полчаса или час. Я долго не ждал особо. То есть до полного высыхания там сутки. Но мне главное, что схватился, я попробовал. То есть к рукам не липнет. Значит, к раме не прилипнет, аккуратно можно продеть. На велосипеде, конечно, я поехал проехаться уже на следующий день. То есть он полностью там засох. Все, вставляем в обратной последовательности. Собственно, на этом все. Собираем велосипед. Ставим обратно тормозную ручку, монетку, грипсу одеваем, выставляем все, чтобы было удобно хвататься, держать руль, чтобы рулежка была комфортной. Ну и, собственно, все это выставили, зафиксировали. И что нам остается? Остается только ехать и наслаждаться новым звуком, точнее отсутствием этого звука дребезжания рубашки в раме. Собственно, на этом все. Кому было полезно, не забываем поставить комментарий, подписаться. Всем удачи, всем пока. Так что не бойтесь, покупайте велосипед со скрытой проводкой. Если у кого-то будет такая же проблема, это в принципе несложно устранить. И не нужно ничего колхозить снаружи, натягивать рубашку. То есть это все, я думаю, лишнее. Все. Кому хочется, можно досмотреть. Кому не хочется, не досматриваем. Надеюсь, было видео полезным. Всем пока и удачи.